Все, мы, все были да? да я думал это уже другие люди я, я знаю я, я знаю вы знаете друзья мы видим устройство и милость Божью, что мы можем быть на этом месте сегодня поверьте что нам лучше оставаться дома лучше безопаснее комфортнее я выехал с дома вчера через час 100 километров проехали поднимается температура, примерно 39, я знаю свой организм. Жена мне пишет, возвратись домой, вернись. Я думаю, где-то объехали в Херсон или куда я вернулся, более безопасное место не переживал бы. Но вы знаете, понимаешь, что температура, едем целый день, плохо. Думаешь, ну куда ты едешь, вот так по-человечески. Куда ты едешь, зачем ты едешь? Но вы знаете, мы едем ради того, чтобы увидеть вас, послужить вам чтобы имя Иисуса Христа проповедовалось и помочь то, что посылает Господь сегодня для каждого из вас, потому что это его забота, его милость. Он не просто там на небе, друзья, он не просто там где-то за облаками, где не слышит, но он есть сегодня рядом, он есть сегодня близко, он слышит молитвы. Вы знаете, когда-то было такое слово, еще было до войны, я только хочу вам, знаете, одну мысль оставить. Когда-то Бог проговорил, и что это было в Мариуполе, и сказал, придет время, когда люди, люди будут из своих развалин молиться, и я буду принимать их молитвы. Это было до войны, никто не мог понять, о чем говорил Бог, потому что это было мирное время. Но вы знаете, сегодня, когда приезжаешь, вас проезжают эти развалины, часто встречаем, мы тогда проезжали, раненые люди лежали вот там по дороге, знаете, то я вам хочу сказать, ты понимаешь, о чем говорил Бог когда-то? Люди будут взывать ко мне из последнего дыхания жизни. Я буду прощать, принимать покаяние, друзья. Вы знаете, мы проповедуем живого Бога, который хочет, чтобы все люди спаслись. Он это хочет. Многие люди хотят, чтобы остановилась война, поехать там на море, хотят, хотят где-то отдохнуть, хотят, хотят. А Бог хочет, чтобы все люди спаслись. Вот И такой будет. Бог. Бог не хочет где-то отдыхать, не хочет чем-то заниматься, знаете, он, он хочет Слово Божье Это говорит, чтобы все люди спаслись, друзья. О, великая милость Божья. Но вы знаете, как мало людей отзываются на желание Божие. Когда жена говорит мужу, да, я хочу шубу. Ну, муж может сказать, хоти дальше, да. А какой-то муж есть за что может купить, ну, правильно. То есть наша реакция, друзья, как мы отреагируем, и вот Бог, Он хочет, чтобы все люди спаслись, но вопрос, хочу ли я, хочу ли я. Поэтому пусть Бог всех вас благословит, примите привет от наших семей, домов от наших церквей. примите привет для ваших, потому что люди, вы знаете, молятся, переживают, они а туда же многие никогда не были, знают, что только я езжу, вы знаете, много раз рассказываю за последнюю поездку, рассказывали, вы знаете, один только случай вам расскажу с последней поездки. Мы приехали, уже раздали все и приехали на базу, тут вот, на молитвенный дом. И пришла одна женщина, я не знаю, она есть даже тут сегодня или нет, нет. И она, нету ее? И она пришла и говорит, послушайте, три дня назад меня с моим мужем обстреляли дроны, я, говорит, в дверь заклинило, не могу выйти, а, говорит, муж вышел, чтобы ее спасти, и второй дрон прилетает, бьет возле мужа, и, говорит, муж на ее глазах умирает, погибает. И она говорит, мы прожили с ним больше 30 лет, помогите забрать тело. И вы знаете, я стою, думаю, останов... А Остановиться там – это неправильно, это преступление, это ну смерть, понимаете? Искать ее мужа, но я внутри слышу такой голос: помоги ей. Вот так слышу. Вы знаете, помоги, я стою и сам с собой говорю: Боже, как я ей помогу? Люди не хотят на легковых машинах, я на такой большой на спринтере. Как я ей помогу? Так задаю вопрос. У меня дома 6 детей, как я помогу этой женщине? Я хочу живым остаться. Слышу второй раз: помоги ей. И вы знаете, когда мы согласились ей помочь, я говорю, мы сейчас туда, на Ривне, на Молочную, в сторону Мирнограда, и вернемся, если живые и здоровые, мы вам поможем. Я приезжаю, она дождалась, мы сделали такой мешок с целлофана, чтобы туда это тело положить. И вы знаете, друзья... Мы едем по дороге, проезжаем. Она ждала, хотела увидеть свою машину. И не может ее найти там, где муж лежит. Она, я говорю, вы узнаете место, я остановлюсь. Пробегу 100 метров. Она говорит, меня контузило, я не помню. Я только могу по машине. Машину ли утянули, или скинули. И вы знаете, мы приехали уже в Доброполе, не встретили мы эту женщину. Завяжите меня в госпиталь. И я завожу ее. И она, знаете, выходит, за ручку двери держится в этом бусе и говорит мне. Я звонила в полицию. Я звонила белым ангелам, я звонила военным министерства. Мне никто не согласился помочь, никто, ни один человек. Говорит, вы знаете, когда вы сказали мне, я вам помогу, это такую надежду дала. Говорит, два месяца назад, когда вы были в моей на служении и слышала, говорит, вашу проповедь, когда вы проповедовали о Боге. Говорит, вы знаете, что я сегодня вижу, что вы не просто языком болтаете, вы действительно хотите людям помочь. Друзья, вы знаете, но я понимал, это не я, я бы ей не помог. Бог говорит, помоги ей, помоги, я бы ей не помог, друзья, мне страшно, я тоже хочу жить. А Бог говорит, помоги, а я думаю, как такой Бог сказал, помоги, а мы труп не нашли вообще и аварию. Но вы знаете, Бог, Он хочет, чтобы все люди спаслись. Он хочет помочь каждому на этом месте, мужчинам, женщинам, каждому хочет помочь Бог. Поэтому, друзья, только вам напоминаем, молитесь, Обращайтесь да. к Богу, Он никого не оставлял еще Аллилуйя. и никого не оставит никогда. Поэтому пусть вас Бог благословит. Примите благословение и пусть Бог хранит и бережет вас. Аллилуйя. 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 Слава Богу. Слава Богу. Божье благословение. Так, как мы делаем? Как делаем? Дорогие друзья скажем, слава Господу нашему. Слава Богу. Я слава очень рад слава. вас видеть. Честно, до слез. Знаете, тогда в прошлый раз говорили, что последний раз. Да? Ну, милость Божья велика. Вы знаете, приехали сдалека, приехали с Одещины к вам. Вы знаете, я очень рад вас видеть. Вы знаете, что стоило только приехать сюда. Но мы видим руку Божию. Вы знаете, только Господь, только Господь помог нам приехать. Ничто иное. Мы сейчас ехали, вы знаете, горят машины, горят посадки от машины, знаете. И мы проезжаем сквозь этот огонь, проезжаем и, знаете, видим все это, и понимаем реально, что мы можем быть на их месте. Но велика милость Божья, дорогие Доброе. друзья. Вы знаете, Бог, Отец, Он так полюбил нас, грешников. Что отдал самое драгоценное, что у него было отдал Сына своего единорода, Дабы да, всякий блин. верующий в него не погиб. Но имел жизнь вечную на небесах. Вы знаете, мы здесь блин, мы квартиранты, вы знаете. Вы это увидели. Вы видели смерть ваших близких, родных, да? ваших соседей, ваших друзей. Вы видели это все. Вам объяснять не нужно или доказывать что-то. Мы видим, что нет вечной жизни на земле. Но есть небо, которое приготовил Бог для любящих Его, дорогие друзья. И я сейчас хочу спросить у вас. Вы сознаете, что вы грешники? Конечно. Да. Да. Поднимите руку, кто сознает, что он грешник? Я две подниму. Мы все грешники. Вы каетесь в том, что вы согрешали? Да. Каетесь? Да. Иисус принимает сегодня ваше покаяние. И мы сейчас будем ему молиться. Он принимает сегодня ваше покаяние, потому что он любит вас. И это доказательство тому, что мы сегодня здесь. Это любовь Христа. Это не мы такие. Это Господь. Слава ему во веки. И мы сейчас поблагодарим нашего Господа и возовем к нему и попросим прощения. Простите, просто скажите простыми по-детски. Он примет вашу детскую молитву. Просто скажите, Иисус, прости меня, я где-то было не такова, где-то был не таков. Может, я кого-то обидел или обидел в своей жизни. Может, кого-то обманул или обманула. Может, кого-то э, что-то украл в этой жизни. Может, что-то сделал такое, понимаете? И просто по-детски сказать, Иисус, прости меня. И я прошу тебя, Иисус, войди сегодня в мою жизнь, в мое сердце. Я живу здесь и дышу, пока ты, Господь, держишь мою жизнь. Мое сердце и мое дыхание на твоих руках и мои дни сосчитаны тобою. Вы знаете, вы не знаете, сколько вы проживете, и я не знаю, сколько проживу. Но знает Господь, и Он не хочет погибели нашей. Он для того, Отец, и послал Сына, чтобы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную в небесах. Давайте, мои друзья, помолимся нашему Господу, да будет имя Его благословенно Отцу и Сыну, и Духу Святому. Аминь. Аминь. Аллилуйя. Взываю к небесам, взываю к тебе, мой Бог, мой Творец, мой Иисус, Сын Бога Живого. Этот народ ты видишь, Господь, Аллилуйя. Ты видишь этот народ, Аллилуйя, покровский. Ты видишь, что они осознают, что они грешники, Господь. Они каются, Господь, сегодня пред Тобою. Господи, приди это покаяние в этих руинах, Господь. В этом огне приди покаяние этих людей, Господь, Аллилуйя, хвала Тобе. Прости их, пожалуйста, во имя Иисуса, во имя крови Христа, пролитой на Голгофе. Я прошу, прости Прости этим людям, Господь, а вот же, я взываю к тебе сам, я взываю к престолу благодати, Господь, помилуй этот народ, прости их и благослови, Господь. Твоя жизнь, наша жизнь, вернее, она в твоих руках, Господь. И ты ею распоряжаешься, как хочешь, Господь. А мы хотим просто славить Тебя. Мы хотим благодарить Тебя. И мы благодарим, что мы на этом месте, Господи. Кто-то с этих людей, может, молился, Господь, чтобы мы приехали сюда, Господь, и Ты услышал эту молитву. И мы на этом месте, Господь, по милости Твоей. Я прошу благословить нас, благослови дальнейший ход служения. Поставь Твою охрану на этом месте, чтобы ничто сюда не прилетело, Господи, чтобы враг не имел доступа на это место господь потому что на этом месте славишься ты господь аллилуйя потому что на этом месте находишься аллилуйя. ты иисус духом святым овощи и мы просим благослови и за все мы прославим тебя превознесем и с величием, аллилуйя великого бога отца и сына и святого духа аминь на небесах да святится имя твое да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, и на земле, как и на небе, хлеб наш насущный, подавай нам на каждый день, и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим, и не введи нас во искушение, но избавь нас от лукавого, ибо Твое есть царство, и сила, и слава во веки. Аминь.